8 мая 2008 года. Вудленд-парк, штат Колорадо. На высоте более 2500 метров над уровнем моря воздух всегда кристально чист и прохладен. Это место кажется идиллическим. Сосновые леса, гранитные скалы и тишина, которую нарушает только ветер. Именно в этот день 18-летний Джошуа Мэддокс, молодой человек с ярким будущим и репутацией свободного духа, вышел из своего дома. Он сказал сестре Кейт, что вернется через час. В его планах была обычная прогулка. Он оставил в своей комнате мобильный телефон, который стоял на зарядке, свой бумажник с деньгами и документами, и даже не выключил музыку на компьютере. Для следствия это станет первым и самым важным маркером. Субъект не планировал исчезать. Он планировал вернуться к ужину. Однако Джошуа не вернулся ни к ужину, ни на следующее утро. 7 долгих лет его судьба оставалась самой мрачной тайной округа Теллер. 7 лет семья Мэддокс жила в подвешенном состоянии между надеждой и отчаянием, пока случайная строительная бригада не вскрыла камин в старой заброшенной хижине. То, что они обнаружили внутри, изменило представление о том, насколько жестоким может быть стечение обстоятельств. Мы начинаем детальную реконструкцию дела номер 08542. Это не просто история гибели, это протокол агонии, замурованный в камне. Давайте переместимся в август 2009 года. Прошло чуть больше года с момента официального прекращения активных поисков Джошуа. Старая хижина, известная как «Дом Бертлуша», подлежала сносу. Она находилась всего в 1,5–2 милях от дома семьи Мэддокс, расстояние, которое тренированный 18-летний парень преодолевает за 15–20 минут спокойным шагом. Хижина стояла в низине, окруженная плотным кольцом кустарника и молодых сосен. Она была построена еще в первой половине XX века. Мощный деревянный каркас и центральный дымоход, сложенный из дикого камня и тяжелого обожженного кирпича. Строительная бригада начала демонтаж с кровли. Когда ковш экскаватора нанес первый удар по верхней секции кирпичной трубы, из нее посыпалась старая сажа, строительный мусор и нечто, что прораб сначала принял за старое тряпье. Но когда пыль осела, рабочие увидели фрагменты человеческого скелета. Тело находилось в так называемом колене дымохода, месте, где технический канал сужается для создания тяги. Положение трупа было шокирующим. Голова была направлена строго вниз, в сторону топки, а ноги были неестественно подогнуты над туловищем. Оперативно-следственная группа прибыла на место через 40 минут. Началась процедура вертикальной эксгумации. Каждое движение фиксировалось на камеру. Каждый кирпич проверялся на наличие микрочастиц. Это было начало самого сложного расследования в истории города. Кем был Джошуа Мэддокс? Чтобы понять мотивы его действий, следствие изучило его жизнь под микроскопом. Он был талантливым музыкантом, писал стихи, увлекался философией и любил природу. Его друзья описывали его как человека, лишенного какой-либо агрессии или суицидальных наклонностей. Он не употреблял тяжелые наркотики и не имел конфликтов с законом. Почему же такой человек оказался в дымоходе заброшенного дома? Официальная версия полиции на раннем этапе гласила: несчастный случай при попытке проникновения. Предполагалось, что Джошуа залез на крышу хижины и решил спуститься внутрь через трубу, возможно, из любопытства или желания провести ночь в заброшенном месте. Но здесь криминалисты столкнулись с первой технической аномалией. Дымоход хижины Бертлуша имел ширину внутреннего канала всего 23 на 28 сантиметров. Джошуа был высоким и широкоплечим парнем. Чтобы войти в такой канал, ему нужно было не просто оступиться, ему нужно было буквально втискивать себя внутрь, преодолевая сопротивление шершавых кирпичных стен. Почему он решил лезть именно головой вниз? В такой позиции у человека нет ни единого шанса на маневр. Любое движение вниз фиксирует тело, превращая дымоход в гигантский капкан. Судебно-медицинская экспертиза останков длилась несколько недель. Состояние костей подтвердило, на теле не было прижизненных переломов или следов от пуль и ножей. Это означало, что Джошуа был жив, когда оказался в каменной западне. Смерть наступила не от удара или травмы. Она наступила от сочетанного воздействия 3 факторов – гипотермии, дегидратации и позиционной асфиксии.
Давайте разберем это подробнее для понимания степени ужаса происходящего. Позиционная асфиксия возникает, когда тело зафиксировано в позе, не позволяющей грудной клетке полноценно расширяться. Джошуа был зажат плечами и тазом в узком канале. Каждый его выдох приводил к тому, что под действием силы тяжести он проседал на доли миллиметра ниже, в еще более узкое пространство. Следующий вдох становился короче и труднее. В условиях разреженного горного воздуха Колорадо это превратилось в бесконечную пытку. Ночью температура в лесу опускалась до 2–3 градусов тепла. Кирпичная кладка, обладавшая высокой теплопроводностью, буквально высасывала жизнь из его тела. Эксперты обнаружили на внутренних кирпичах следы отчаянных попыток освободиться. Кости пальцев рук были стерты, что свидетельствовало о том, что парень часами скреб ногтями по камню в полной темноте. Его крики, усиленные акустикой трубы как рупором, уходили вверх, в пустое небо, где их никто не мог услышать. Теперь мы переходим к самой спорной части дела — вещественным доказательствам, найденным в хижине. Если версия о несчастном случае верна, то действия Джошуа Медокса лишены всякой логики. Улика номер 1. Одежда. При извлечении тела было установлено, что на Джошуа не было ничего, кроме одной тонкой футболки. Его джинсы, ботинки, носки и нижнее белье были найдены внутри самой хижины. Они были аккуратно сложены в стопку на полу перед камином. Задумайтесь, зачем человеку раздеваться почти догола в прохладном лесу, оставлять вещи в доме, выходить на улицу, карабкаться по острой деревянной кровле босиком и нырять в грязный дымоход? Существует феномен парадоксального раздевания при сильном обморожении, когда мозг дает сбой, и замерзающему кажется, что ему невыносимо жарко. Но это происходит на финальной стадии агонии. Джошуа же разделся до того, как полез в трубу. Улика номер 2. Стальная решетка камина. В нижней части дымохода со стороны комнаты была установлена массивная железная решетка. Она была намертво прикручена к кирпичной кладке. Это означает, что Джошуа, находясь наверху, видел, что выход снизу заблокирован. Даже если бы он проскользнул через всю трубу, он бы просто уперся в стальные прутья. Он видел бы сквозь них уютную комнату, видел бы свои вещи, лежащие на полу в паре метров от него, но не смог бы до них дотянуться. И самая пугающая деталь — тяжелая чугунная сковорода, найденная в камине под решеткой. Она была установлена так, что дополнительно блокировала доступ к трубе изнутри комнаты. Кто-то зашел в этот дом, когда Джошуа уже был в ловушке, и усилил его тюрьму этой сковородой. Следствие не могло игнорировать присутствие в округе подозрительных лиц. Имя Эндрю Муни всплыло почти сразу. Это был бродячий музыкант, кочевник с крайне нестабильной психикой и историей немотивированных нападений. Муни находился в Вудленд-парке именно в мае 2008 года. Его видели в компании Джошуа. Позже, когда Муни уже отбывал срок за другое преступление, он хвастался своим сокамерникам, что расправился с одним парнем в Колорадо и засунул его в место, где его не найдут и через 10 лет. Криминалисты проанализировали эти заявления, но столкнулись с юридическим тупиком. Спустя 7 лет в заброшенной хижине, подвергавшейся воздействию влаги, плесени и диких животных, не удалось обнаружить ни одного биологического следа Муни. Ни волос, ни отпечатков, ни следов ДНК. Без прямой физической связи слова бродяги остались лишь тюремным бахвальством. Полиция округа Теллер предпочла закрыть дело как несчастный случай. В официальном отчете было указано, что Джошуа Медокс стал жертвой собственного любопытства и странного поведения, возможно, вызванного временным помешательством. Но для семьи Джоша и для независимых исследователей этот вердикт звучит как издевательство над фактами. Давайте еще раз проанализируем архитектуру этого преступления или несчастного случая. Если мы принимаем версию убийства, то картина становится логичной и жуткой. Кто-то, возможно, Муни или другой неизвестный, заставил Джошуа раздеться под угрозой оружия. Затем он вынудил его залезть на крышу и спуститься в трубу. Возможно, обещая, что отпустит его, если тот выполнит это безумное условие. Как только Джош оказался внутри и застрял, преступник зашел в дом, убедился, что парень заблокирован решеткой, и для верности подпер ее тяжелой сковородой. Он стоял в комнате, слушал хрипы и мольбы, доносящиеся из стены, и спокойно сложил одежду жертвы в аккуратную стопку. Это акт высшего садизма,
оставить одежду перед глазами умирающего от холода человека. Если же мы верим в несчастный случай, мы должны признать, что Джошуа Мэддокс совершил серию абсолютно безумных действий, не имеющих аналогов в истории криминалистики. Каждый его шаг в тот день вел его к этой каменной петле. 7 лет он находился в 2 милях от своей постели, превращаясь в прах внутри конструкции, предназначенной дарить тепло. В 2015 году хижину Бертлуша окончательно снесли. Камни камина вывезли на свалку. Место, где 7 суток умирал человек, теперь ничем не отличается от остального леса. Дело Джошуа Мэддокса остается открытым в сердцах тех, кто ищет справедливость. Оно учит нас тому, что самые страшные монстры — это не те, что живут в лесу, а те, что могут заставить саму архитектуру вашего дома работать против вас. Когда вы в следующий раз пройдете мимо старого пустого строения с темным провалом камина, помните эту историю. Мы запираем двери, чтобы защититься от зла, но иногда зло просто ждет, когда вы сами заберетесь в его ловушку. История Джошуа — это не просто трагедия. Это напоминание о том, как легко правда может быть замурована в кирпич и скрыта от глаз на долгие десятилетия. Мы можем разрушить стены, но мы не всегда можем вернуть голос тем, кто за ними остался. Будьте осторожны. И никогда не доверяйте тишине заброшенных мест. Иногда она слишком много скрывает.